성령으로 역사해 주옵소서. Господь, действуй на этом месте силой Святого Духа. 예수가 그리스도 되심을 생명과 같이 붙잡게 하옵소서. Благослови, чтобы мы, подобно жизни, держались завета о том, что Иисус есть Христос. 하나님께 예물 올려드립니다. Мы приносим все приношения. 세계 복음화 위에 사용해 주옵소서. Используй их во всемирное благовестие. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 우리 마태복음 16장 16절 말씀 보시겠습니다. Мы рассмотрим Евангелие от Матфея, 16 глава, 16 стих. 마태복음 16장 16절 한 절 말씀만 같이 보겠습니다. Евангелие от Матфея, 16 глава, 16 стих. 마태복음 16장 16절입니다. Матфея, 16 глава, 16 стих. 네, 우리 한 목소리로 봅니다. Все вместе прочитаем. 시몬 베드로가 시몬 대답하여 베드로가 이르되 сказал, 주는 " ты Христос, сын 그리스도시요 Бога 살아계신 живого." 하나님의 아들이시니이다. 아멘. 베드로가 이 고백을 했을 때 주님이 굉장히 기뻐하십니다. Когда Петр исповедовал то, что Христос Сын Бога Живого, Бог этому очень обрадовался. 굉장히 기뻐하셨다는 건 뭘 의미하죠? А что это значит, что очень обрадовался? 이 베드로가 한 말이 정확히 정답이라는 말이죠. То есть, другими словами, только Петр дал точный ответ. 베드로는 예수님을 두고 그리스도라고 고백했습니다. Петр сказал, что Иисус есть Христос. 예수님이 이 땅에 그리스도로 오신 이유는 무엇이겠습니까? В чем причина того, что Иисус пришел на эту землю как Христос? 왜 예수님은 십자가에 못 박혀 죽으셨을까요? Почему же Иисус умер на кресте? 그리스도께서 십자가에 못 박혀 돌아가시지 않으면 안 되는 문제가 우리에게 있었기 때문입니다. Да потому что у нас есть проблемы, которые невозможно было решить, если бы не смерть Иисуса. 안타깝지만 이 땅을 살아가는 모든 사람들은 사단에게 그 영혼이 사로잡혀 있다라고 말씀하십니다. То есть, как ни печально, в Библии говорится, что все люди находятся в руках сатаны. 그래서 요한복음 8장 44절에 마귀가 우리의 부모가 됐다라고 말씀하세요. Иоанна 8:44 говорится, что наш отец, он дьявол, как наш родитель, да? 그래서 요한일서 3장 8절에 죄를 지은 우리는 다 마귀에게 속해 있다라고 1 말씀하십니다. Иоанна 3:8 говорится, что мы сначала дьявол согрешил, а мы все в его руках. 또한 모든 사람들이 이 원죄의 문제에 빠져 있기 때문입니다. И все люди находятся в первородном грехе. 로마서 5장 12절에 이렇게 말씀하세요. Римлянам 5:12 говорится, 한 사람의 범죄로 죄가 이 땅 가운데 들어왔다. как на эту землю одним человеком пришел грех. 그 죄로 말미암아 모든 사람이 사망에 이르렀느니라. Из-за этого все люди находятся под властью смерти. 또한 세 번째로는 모든 사람들이 하나님을 떠난 인생의 문제 가운데 사로잡혀 있기 때문에 그리스도로 오신 것입니다. Иисус пришел на эту землю Христос, потому что все люди находятся в руках смерти. 죄 때문에 하나님의 영광에 이르지 못하게 되었다. Римлянам 3:23 говорится, потому что все согрешили и лишены славы Божией. 그럼 이 세 가지 문제는 왜 그리스도 예수만 해결 가능합니까? Почему же тогда эти три проблемы может решить только Иисус, который есть Христос? 이 세 가지 문제는 육신 문제가 아니에요. Потому что эти три проблемы не являются плотскими проблемами. 마음의 문제도 아닙니다. Это даже проблемы не душевные. 이 세 가지는 영적 문제이기 때문에 그렇습니다. Это все потому, что эти три проблемы являются духовными проблемами. 여러분, 육신의 문제는요, 이 땅에서 돈 좀 벌고 좀 성공하면 대부분 해결할 수 있습니다. Вы знаете, плотские проблемы можно на этой земле решить успехом и деньгами. 마음의 문제도 병원에 가서 진료받고 약 먹으면 어느 정도 호전이 됩니다. Душевные проблемы тоже можно решить в клиниках. 그런데 이 영적 문제는요, 이 땅에 그 어떤 방법으로도 바꿀 수가 없어요. Но вот эти духовные проблемы нельзя решить никаким способом на 이 земле. 사단에게 사로잡힌 문제 어떻게 해결할 겁니까? Как же человек может решить проблему с сатаной? 죄악의 문제 어떻게 끝낼 겁니까? Как же человек может решить проблему греха? 영이신 하나님 우리가 어떻게 만납니까? Как же мы можем встретиться с Богом, который есть Дух? 그래서 우리의 힘으로 할 수 없는 영적 문제이기 때문에 예수님이 이 땅에 그리스도로 오신 것입니다. Вот эти духовные проблемы невозможно решить силами человека, поэтому Иисус пришел на эту землю как Христос.
근데 예수님이 제자들에게 이렇게 물으세요. И вот Иисус спрашивает учеников, 사람들이 나에 대해서 뭐라고 하느냐? за кого люди почитают меня, ну то есть кто я для людей. 그러니까 제자들이 대답합니다. И ученики отвечают. 어떤 사람은 예레미야라 하고, Один сказал за Иоанна Крестителя, 어떤 사람은 세례 요한이라고도 за 하고, Иеремию 어떤 사람은 선지자 중에 하나라고도 하고. или за одного из пророков. 그때 예수님이 제자들에게 또 물으세요. И вот Иисус снова спрашивает учеников, 그러면 너희는 나를 누구라고 하느냐? а вы за кого почитаете меня? 그때 베드로가 했던 이야기가 바로 И 이겁니다. вот Петр тогда и сказал, ты Христос, Сын Бога Живого. 그러니까 주님이 굉장히 기뻐하신 Вы 거죠. знаете, это очень-очень обрадовало Бога, Христа. 여러분, 우리가 신앙생활을 하는 목적은 다른 것이 아닙니다. Вы знаете, для чего мы ведем духовную жизнь? 이 그리스도 예수를 발견하는 것입니다. Это то, чтобы мы еще больше узнали Христа в нашей жизни. 이 그리스도 예수를 아는 것입니다. Это то, что мы еще больше обнаружили, кто есть Христос в 그러므로 нашей жизни. 말미암아 이 그리스도를 만나는 것입니다. И мы должны встретиться со Христом. 그러므로 말미암아 우리가 사단으로부터 해방되어지는 것, И только поэтому мы получаем свободу от плена сатаны, 원죄로부터 от первородного греха, 또한 하나님 떠난 문제로부터 и 해방되어지는 мы 것. получаем свободу от связи, которая была разорвана между Богом и человеком. 이게 바로 신앙생활의 이유인 것입니다. Вот это и есть причина, для чего мы ведем духовную жизнь. 그래서 그런지 몰라도요, 성경 전체를 보더라도 Но если посмотреть всю Библию от Бытия до Откровения, 하나님은 계속해서 그리스도만 우리에게 и 말씀하십니다. вся Библия говорит о Христе. 여러분, 이스라엘이 Израиль, 저 애굽에 430년 동안 종되어 있었습니다. они находились 430 лет в плену Египта. 애굽에서 이스라엘 백성들이 어떻게 빠져나왔습니까? Как же израильский народ вышел из этого плена? 놀랍게도 어린 양을 잡아 그 피를 바를 때 빠져나왔어요. Израильский народ вышел в момент, когда они помазали пасхальной кровью агнца двери, косяки домов. 이 강력한 군대를 가진 나라 아닙니까, 애굽이요? Ведь Египет это было сильное, мощное государство. 그 하나님이 저 이스라엘 백성들을 꺼내시려면 강력한 군대를 가지고 가서 애굽을 몽창 무너뜨리고 데려 나오시면 되는데 그렇게 안 하셨어요. Бог бы тоже мог взять большое войско, разбить войско Египта и вывести израильский народ. Но Бог не сделал этого. 오히려 어린 양을 잡아서 피를 바를 때 모든 이스라엘 백성들이 애굽에서 나올 수 있었습니다. Но Бог сделал так, чтобы каждый израильтянин помазал косяки крови пасхального агнца и вышел из плена Египта. 이 어린 양의 피가 누구를 의미합니까? Вот эта кровь агнца, кого она олицетворяет? 그게 바로 그리스도를 의미합니다. Это и есть Иисус Христос. 십자가에 죽으실 그리스도 예수. Христос, который должен был быть распят на кресте. 십자가에서 피 흘리실 그리스도 예수. Это Христос, который пролил свою кровь на Голгофе. 이스라엘은 애굽에서 빠져나올 힘이 없습니다. У израильского народа не было силы выйти из египетского плена. 능력이 없습니다. Не было сил, возможности. 군대도 없습니다. У них не было даже войска. 한마디로 하나님이 역사하시지 않으면 안 되는 절대 불가능의 문제인 거예요. То есть, другими словами, они оказались в таком состоянии, что если бы не действие Бога, они бы никогда не покинули Египет. 이 땅의 모든 사람들이 붙잡혀 있는 이 세 가지 근본 문제도 절대 불가능의 문제인 И 것입니다. вот эти три проблемы, которые сегодня находятся в миру сатана, грех и то, что человек оставил Бога, невозможно решить силами человека. 그래서 이 문제들은 내가 이 땅에서 공부 잘하고 성공하고 돈 많이 번다고 해결되는 문제가 아니라는 Вот 겁니다. эти проблемы невозможно решить успехом, деньгами, интеллектом. 오직 그리스도 예수가 아니면 안 되는 문제. Это те проблемы, которые возможно решить только Христом. 사단에게 사로잡힌 것처럼 이스라엘이 애굽에 사로잡혀 있었거든요. Точно тому, как сегодня люди находятся в руках сатаны, израильский народ находился в плену Египта. 그래서 그리스도 예수를 의미하는 어린 양의 피를 바를 때 애굽에서 빠져나올 수 있었던 겁니다. Поэтому они получили свободу от плена Египта путем крови агнца. 또한 광야길을 40년간 헤맸습니다. И они, израильский народ, после выхода из Египта 40 лет блуждал в пустыне. 이 사막이거든요. То есть это пустыня. 낮에는 너무 덥고 Там очень днем жарко, 밤에는 너무 추운 а 곳이에요. ночью очень холодно.
농사를 지을 수도 없고 Это место, где невозможно заниматься земледелием. 잡아먹을 동물도 없어요. Там нету даже животных. 가장 중요한 거 물을 얻을 수가 없는 땅. Но что самое главное, в пустыне нету воды. 너무나 척박한 땅. Это, знаете, это такое место, где практически невозможно жить. 하루도 견딜 수 없는 이곳에서 이스라엘은 40년을 살았어요. Представляете, это пустыня, где невозможно выжить даже один день. Но израильский народ блуждал 40 лет. 하나님이 지키시고 하나님이 보호하시고 하나님이 인도하셨기 때문에 가능한 거죠. То есть это было возможно выжить израильскому народу в пустыне, потому что Бог их оберегал, защищал и восполнял их всякую нужду. 그때 하나님이 이스라엘에게 명령하신 게 하나 И 있습니다. тогда, в тот момент, Бог, Он просто приказал Израилю, 성막을 지어라 하셨어요. сказал, постройте скинию. 아니 지금 광야길 여러분 혹시 캠핑 해보신 분 계십니까? 마르크 해봤어? 캠핑. Есть среди вас, кто ездил, вот кемп, это такая машина, да, скажем. 여러분 물 맑고 산 좋은 그 바람 공기 맑고 뭐 물 맑고 이런 멋진 데 가서 텐트 한번 치는 것도 사실 쉬운 건 아니잖아요. 요만한 텐트 하나 치는 것도. Кемп это как путешествие, да, вот на воздухе, скажем. Это у нас говорят пикник. Вот, например, поехали в место, да, где свежий воздух, горная вода, и нужно там построить палатку. Это тоже все непросто. 저도 이렇게 캠핑 같은 거 가가지고 이렇게 텐트 쳐봤거든요. Пастырь тоже был вот на пикнике и тоже устанавливал эту палатку. 이게 쉽지가 않아요. Это совсем непросто. 근데 하나님은 사막에다가 Но представляете, Бог в пустыне сказал израильскому народу, поставьте скинию, да? вот это. 사막에다가 어마어마한 규모의 성막을 지으라고 То 명령하셨어요. есть это была не просто скиния, она должна была построена быть по повелению Бога. 그러면 하나님은 이 성막을 왜 지으라 하셨을까요? Тогда для чего же Бог сказал в пустыне построить вот эту скинию? 이 성막이 곧 그리스도의 모형이기 때문에 Да 그렇습니다. потому что вот эта скиния олицетворяет Иисуса Христа. 여러분 이 성막이요 하나 몇 가지 특징이 있어요. У этой скинии есть несколько особенностей. 이렇게 성막을 지어놓고 이스라엘이 총 12지파 아닙니까? Израильский народ состоял из 12 колен. 그래서 동서남북 네 군데로 이 세 지파씩 이렇게 머물게 하셨어요. 세 지파씩. То есть и получается, что вот эти 12 колен Израилева охраняли скинию по 3 колена: север, юг, запад, восток. 그러니까 이스라엘의 중심에 항상 이 성막이 있었던 거예요. И получается, что в центре Израиля всегда была вот эта скиния. 그 말은 우리 중심 가운데 항상 그리스도가 계셔야 된다는 말과 Это 같습니다. другими словами, что в центре нашего сердца всегда должен быть Христос. 그 이렇게 나눠 놓으셨으니까 문이 4개 있으면 좋잖아요, 이렇게. То есть, ну если вот скиния вот так, это как его построено, да, можно было бы построить и 4 двери. 그럼 사방에서 성막으로 올 수 있으니까. Почему? Потому что со всех сторон был бы вход в скинию. 근데 문이 하나밖에 없어요. Но вы знаете, у этой скинии дверь только одна. 그러니까 이쪽에 사는 사람들은 이렇게 돌아서 이렇게 와야 돼. То есть тот живет на востоке, он должен вот так обойти, чтобы зайти в скинию. 그 왜 문이 하나일까요? Но почему же дверь-то одна? 하나님께로 나아갈 길은 한 번 예수밖에 없기 때문에. Почему? Это олицетворяет то, что есть единственный путь ко встрече с Богом — Христос. 그 여기 들어가자마자 여기에 이방인의 뜰이라는 게 있습니다. 이방인. 이방인을 위한 장소. Там есть место в скинии, да, вот место есть в скинии для пришельцев. 근데 이 이방인을 위한 장소를 지나면 물두멍이라고 해서 손을 씻을 수 있는 곳이 있어요. 물이 И 있어요. 물. после этого там вот, когда пройдут вот это место для пришельцев, там есть чан с водой, где можно помыть руки. 그러니까 하나님께로 나아갈 유일한 길 대신 그리스도를 통해서 하나님께로 나아가고 요 물로써 우리가 세례를 받는 겁니다. Есть единственный путь ко встрече с Богом — это Христос. И вот этот чан с водой означает то, что человек получает крещение. 그리고 여기에는요 성소라는 곳이 있어요. 성소? 가장 거룩한 땅. И там есть самое святое святых. святилище. 요 성소는 어떤 곳이냐? 하나님이 임재해 계시는 곳입니다. Это святилище, где пребывает Господь. 그런데 요 하나님이 임재해 계신 곳에 들어가기 위해선 요 안에서 동물을 잡아서 피를 뿌려야 돼요.
Для того, чтобы попасть к Богу, нужно на вот этом святилище принести в жертву животное, пролить кровь. 그럼 여기서 동물을 잡아 피를 뿌리는 게 뭘 의미할까요? О чем это говорит? 그게 그리스도를 의미하는 겁니다. Это 십자가에 Христос. 죽으실 그리스도. Это Христос, который должен был быть распят на кресте. 그러니까 이 성막 자체가 하나님께로 나아갈 길은 오직 하나라는 걸 보여주시는 거예요. Вот эта скиния была построена таким образом, чтобы израильский народ видел, что путь ко встрече с Богом только один. 또 하나님께로 나아가려면 물과 성령으로 거듭나야 됨을 보여주시는 И для 거예요. того, чтобы попасть, встретиться с Богом, нужно получить крещение Духом Святым и водой. 그리고 하나님이 계신 곳으로 들어가려면 예수의 십자가가 필요하다는 겁니다. И для того, чтобы встретиться с Богом, нужна кровь Иисуса. 그러니까 이 성막 자체가 그리스도 예수를 우리에게 보여주시는 И 거예요. поэтому вот это строение скинии показывает нам, что Иисус есть Христос. 또한 하나님께서는 이스라엘로 가나안 땅에 들어가게 하십니다. Бог сделал так, что израильский народ пошел в землю ханаанскую. 근데 이 가나안 땅을 들어가려면 요단강을 건너야 되고요. Но на пути их встретилась река Иордан. 여리고성을 넘어야 됩니다. Там была стена Ерихона. 근데 희한하죠. 요단강에 제사장들이 발을 탁 담그니까 요단강이 갈라져 버렸어요. Но вы знаете, когда первосвященники вступили в воды Иордана расступились. 여리고성을 6일 동안 한 바퀴씩 돌았어요. Вот эту стену Ерихона весь израильский народ обходил в течение 6 дней. 그리고 7번째 날은 7바퀴를 돌았어요. А в 7-й день они сделали уже 7 кругов. 그리고 와 소리를 지르니까 얘가 무너져 Да. 버렸어요. И вот они закричали «Уа!» и стена рухнула. 하나님이 함께 하시니 애굽에서 나오게 됐고 То есть то, что израильский народ был вместе с Богом, они покинули плен Египта, 하나님이 함께 하시니 광야길을 건너게 됐고 они прошли пустыню, 하나님이 함께 하시니 가나안을 정복하게 됐습니다. и Бог был вместе с израильским народом, и они завоевали Ханаан. 하나님이 가나안 땅 주신 다음에 명령하신 게 하나 있어요. После того, как израильский народ вошел в землю ханаанскую, Бог опять дает им как завет или приказ: 성전을 지어라. постройте теперь храм. 근데 이 성전의 구조가 뭐랑 똑같냐? 성막하고 똑같아요. Но этот храм был также построен, как и скиния. 성막은 천으로 지었거든요. Вот эта скиния, она была построена из ткани, да? Ну, из бяди, наверное, скорее всего. 근데 성전은 벽돌과 나무로 지었어요. Но храм, он был построен из камней и кирпичей. 구조는 똑같아요. А строение точно такое же, как у скинии. 이 성전도 그럼 누구를 의미하는 걸까요? Тогда вот этот храм кого олицетворяет? 그리스도. Иисуса Христа. 네, 맞습니다. 그러니 하나님은요 이스라엘에게 항상 그리스도를 각인시켜 오신 거예요. То есть Бог, Он делал так, чтобы израильский народ запечатлел в своем сердце Иисуса. 이렇게 보여주신 그리스도의 모형이 이제는 실제가 돼서 이 땅에 나타나신 것입니다. И вот вы знаете, Иисус, про которого говорили в Ветхом Завете, Он пришел на эту землю во плоти. 그분이 바로 예수님이신 И 것이죠. Он есть Иисус. 요한복음 1장 1절에 이런 말씀이 있어요. Иоанна 1:1 говорится. 하나님은 말씀이시다 이렇게 말씀하세요. Там говорится, в начале было Слово. 그런데 이 말씀이 육신이 되어 이 땅 가운데 오셨다라고 요한복음 1장 14절 И Иоанна 말씀하십니다. 1:14 говорится, что вот это Слово пришло на эту землю во плоти. 말씀이 육신으로 오시니가 바로 누굽니까? 예수입니다. Вот и кто это Слово, которое пришло во плоти? Это Иисус. 빌립보서 2장 6절에는 이 예수님은 원래 하나님이시다 이렇게 돼 있어요. Филиппийцам 2:6 говорится, что Иисус и есть Бог. 근데 7절에 하나님과 같은 하나님과 같은 모양이 아닌 사람의 모양으로 이 땅에 나타나셨다 말씀하십니다. Ну, и Филиппийцам 2:7 говорится, что Он пришел на эту землю как человек. 그리고 9절에 십자가에 죽으셨다 이렇게 돼 있습니다. И в Библии говорится, умер на кресте. 즉 말씀이 육신이 되신 이가 바로 예수님이시요. Слово, которое есть Бог, это Иисус. Он пришел на эту землю во плоти. 하나님이 사람이 되신 이가 바로 예수님이시요. Бог, который пришел на эту землю как человек, это тоже Христос. 그 예수가
십자가의 죽으심으로 우리를 구원하신 것입니다. И вот Иисус, Он умер на кресте и дал нам спасение. 그래서 이 예수 그리스도를 우리가 믿고 마음에 영접할 때 이 인생의 근본적 문제에서 완전히 해방되는 И 것입니다. когда мы верим в Иисуса и принимаем Его в свое сердце, мы получаем свободу от вот этих корневых духовных проблем. 여러분, 예수님은 단순히 우리의 병 고쳐주러 오신 분이 아니십니다. Иисус пришел на эту землю не чтобы нам дать исцеление от болезней. 예수님은 단순히 우리에게 돈 주러 오신 분도 아닙니다. Он пришел не для того, чтобы дать нам материальное благо. 내 힘으로 절대 해결할 수 없는 이 세 가지 인생의 근본적 영적 문제를 끝내기 위해서 오신 이가 바로 Он 예수님이십니다. пришел на эту землю, чтобы разрешить вот эти духовные проблемы, и Он есть Иисус. 그래서 우리가 예수를 만날 때 하나님이 우리 안에 영원한 생명을 허락하시는 것이고요. И когда мы встречаемся со Христом, Бог дает нам вечную жизнь. 이 모든 영적인 문제로부터 우리를 살리셨기에 예수님은 능력이 되시는 것입니다. Иисус есть сила, Иисус есть мощь, потому что Он дал нам жизнь вечную и свободу от этих проблем. 그래서 여러분들 오늘 말씀의 제목이 뭡니까? И какая сегодня тема 주님의 능력은 언제 일어나는가? проповеди? Когда возникает сила Господня? 여러분들이 그리스도 예수를 이미 믿고 마음에 영접하셨다면 하나님의 능력이 이미 여러분들 안에 나타난 것입니다. Когда вы приняли в сердце Христа и стали детьми Божьими, в вас уже есть вот эта сила Божья. 왜요? 우리가 해결할 수 없는 인생의 영적 문제가 예수의 이름 앞에 완전히 끝나버렸기 Почему? 때문에. Потому что те проблемы, которые невозможно решить нашими силами, мы решили их с помощью Иисуса. 분명히 우리는 여전히 사단의 역사 가운데 살아갑니다. Вы знаете, что и сегодня сатана действует. 때로는 경제로 속이고 때로는 질병으로 속이고 여러 가지 사건 사고로 우리를 속입니다. Сатана, он хочет обмануть нас через болезни, проблемы, различные ситуации, через финансовые, скажем, проблемы. 하지만 하나님이 우리와 함께 하시는 축복을 누린다면 아무것도 문제되지 않습니다. Но если в этот момент мы будем иметь благословение Бога, Иммануил, то, что Он вместе с нами, для нас ничего не становится проблемой. 그래서 하나님의 능력은 헌금 많이 한다고 기도 빡시게 한다고 나타나는 게 아닙니다. Сила Божья проявляется не в том, что человек принес много молитв или же приношения. 어린 양의 피를 바를 때 애굽에서 나왔어요. Когда они помазали кровью агнца косяки домов, покинули Египет. 성막 중심으로 살아갈 때 광야길에서 살아남았어요. Когда они шли в центре Скинии, они прошли всю пустыню. 성전 중심으로 살아갈 때 가나안을 정복할 수 있었어요. Когда они жили в центре Божьего храма, они завоевали Ханаан. 여러분들의 인생에서 날마다 예배를 통해 말씀을 통해 그리스도를 누릴 때 하나님의 능력은 나타나는 것입니다. Когда каждый день своей жизни вы будете через служение и молитву наслаждаться Христом, тогда будет в вас проявляться сила Божья. 저 좀 전에 사무실에 잠깐 있었거든요. Пастор был в офисе. 근데 저희 교회가 예전 교회잖아요. Наша церковь Еден. 예전. 근데 여기서 얼마 멀지 않은 곳에 예정교회라고 있어요. А еще есть недалеко от нас Ечонгкёе. 근데 이 예정교회를 찾아오신 분이 우리 교회로 온 거예요. Тот, кто... 이름이 비슷하니까. Ага. И человек, который искал ту церковь, Ечон, он пришел в нашу церковь, Еден. Почему? Потому что они похожи по звучанию. 그 사무실에 와가지고 여기 예정교회 맞아요? 이렇게 물어보는 거죠. Он пришел в офис и говорит, это церковь Еден? 아니요, 여기 예정교회 아니고 예전교회입니다. 말해줬어요. Да, и я сказал, это церковь не Ечон, а это церковь Еден. 여러분 오늘 주일이잖아요. Сегодня же воскресенье. 그러니까 자기가 다니는 교회가 있을 거 아닙니까? Ведь он ходит же, этот человек, в свою церковь, да? 자기가 다니는 교회 가서 예배 드려야죠. Он должен там, туда пойти на богослужение. 근데 지금 딴 교회를 찾아온 거예요. Но он пришел, ищет другую церковь. 안산 사는 사람이 아니에요. Он даже живет не в Ансане. 다른 도시 사는 사람인데 자기 교회 안 가고 안산에 있는 예정교회 찾아온 거예요. Да, он живет в другом городе, а приехал в Ансан, в церковь Еден. 이유가 뭔지 아십니까? Вы знаете, в чем причина?
여기서 뭐 하고 있냐? 귀신아 나가라! 이거 하고 있거든요. Да. Что делать в этой церкви? Бесы, покиньте человека. 질병아 떠나갈지어다! Получайте исцеление от болезни. 복받을지어다! Получайте благословение. 안진뱅이는 일어날지어다! Хромые, встаньте. 말 못하는 자는 말할지어다! 이거 하고. Немые, 저도 говорите. 저도 잘할 것 같죠, 하면. Если я так буду делать, как думаете, у меня это будет хорошо получаться? 못 듣는 사람은 들을지어다! Глухие, да, слышите. 공부 잘할지어다! Вот так получится. Хорошо учись. 거기서 이거 하고 있어요. Вот в этой церкви ведется вот такое проповедование. 그리스도 말씀 없습니다. Там нету Христа, там нету Слова. 참 너무 안타까운 거 있죠. Знаете, мне было очень больно. 그래서 왜 본인 교회 안 가시고 여기 왜 오셨어요? 물어봤다니까요. И я 예전에. спросил поэтому от удивления, почему вы не пошли в свою церковь, а приехали сюда? 몸이 아파서 왔대. Он говорит, болеет. 아니, 몸이 아프면 병원을 가셔야지 왜 교회로 오셨어요? И я сказал, если вы болеете, идите в больницу, зачем пришли в церковь? 병원 가도 잘 안 고쳐진대요. Он говорит, медицина безвластна, да, не подвластна. 예, 병을 고치는 것도 중요한 부분이죠. Ну, конечно, нужно получить вот плотское исцеление. 하지만 병 고쳐서 건강하게 살아도 결국 이 땅 한 번은 떠나갑니다. Но как бы человек ни жил больной или здоровый, все равно однажды покинет этот мир. 우리 여자분들 다 아시잖아요. 아무리 찍어 발라도 주름을 막을 수 없다는 거. Женщины, знаете, да, что бы мы, сколько бы косметики ни накладывали на лицо, все равно морщины появляются. Этого не избежать. 우리 여자분들 보면 핸드폰에 사진 잔뜩 갖고 계시던데 Если посмотреть в женских сотовых телефонах, да, очень много фотографий. 10년 전 사진 보면서 Смотрят на свое фото 10 лет тому назад 아이고 и вот так, 저땐 이뻤지 이러면서 и говорят, да, в то время я была такая красивая. 아무리 찍어 발라도 주름은 막을 수 없어요, 여러분. Но вы знаете, что бы мы ни делали, возраст не обмануть. 진시 황제가 안 죽으려고 불로초 찾아다닌 거 아시죠? Вы знаете о том, что был такой китайский император, да, он, чтобы не умереть, что только не делал. 죽어서 땅 속에 있어요, 지금. Но сейчас он умер и находится в земле. Тело его превратилось в прах. 우리가 이 땅에서 한평생 잘 먹고 건강하게 오래 사는 거 참 중요한 문제긴 합니다. Конечно, очень важно, чтобы мы, живя на этой земле, жили здоровыми, благополучными, успешными, но 하지만 겨우 그것을 그리스도의 복음과 비교할 수 있겠습니까? Но разве можно это все сравнить с благой вестью о Христе? 여러분들의 건강, 여러분들의 경제가 중요하지 않아서 그런 거 하지 않는 게 아닙니다. Благая весть дана не для того, чтобы вам как использовать ее для решения ваших проблем здоровья, финансы. 뭐 저도요, 그냥 뭐 여러분들 뭐 안수기도 해주시면서 막 신방 다니고 막 나을지어다 하면서 막 헌금 봉투 받고 얼마나 좋습니까? Было бы здорово, да, если бы я ходил, да, и говорил, получите исцеление от болезней, за что люди бы приносили приношения, я бы обогащался, это же здорово. 돈 많이 벌 수 있을 것 같은데 저는. Да, кажется, таким образом я бы мог заработать много денег. 귀신아 떠나갈지어다 하면서 돈 봉투 받고. Да, наверное, бы вот так возлагал руки и говорил бы, да, бесы, покиньте человека, и люди бы приносили деньги, да. 그게 중요한 게 아니잖아요. Но это ведь не важно. 그래서 우리 교회는 다른 거 하지 않고 이것만 말합니다. Именно поэтому наша церковь говорит только о Христе. 예수의 언약 붙잡으시고 그리스도 안에 있는 능력을 누리는 귀한 예전교회 러시아 성도님들 되시기를 예수님의 이름으로 축원드립니다. Именем Иисуса благословляю, чтобы вы держались за завет о Иисусе Христе и имели силу Божию в вашей жизни. 우리 옆에 있는 분들과 한번 인사 나눕시다. Поприветствуем друг друга. 그리스도만 붙잡으시기 바랍니다. Давайте держаться только за Христом. Давайте держаться только за Христом. 제가 한번 기도하고 말씀 마치겠습니다. Помолимся. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, благодарю Тебя за Твою благодать. 성경은 우리에게 그리스도만을 말씀하심을 기억하게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы мы помнили о том, что вся Библия говорит о Христе.
그리스도가 우리에게 모든 것 되게 하시고 그리스도가 오직 되게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы всем и только стал для нас Христос. 그리스도만을 붙잡고 살아가는 가운데 하나님의 능력을 누리는 귀한 인생 되게 하옵소서. Благослови, чтобы в нашей жизни держать за Христа, мы испытали силу Божью. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 и 사랑과 бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 내주 인도하심이 общение и водительство Святого Духа, 예수 그리스도의 언약을 오직으로 붙잡고 승리하기를 원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который желает держаться только за Христом и иметь совершенную победу, 그 가정 후대 산업 위에 над нашими семьями, потомками, местами работы, бизнесом, 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. Аминь. 감사합니다. 예배를 마쳤습니다.